Программа льготной ипотеки на этой неделе возобновила свою работу. Украинцам снова выдают кредиты под жильем под 3% годовых. Ежемесячный платеж по такому займу 2-3 тысячи гривен. Это меньше, чем плата за аренду квартиры в Киеве. Похоже на сыр в мышеловке, со скепсисом говорят некоторые эксперты по недвижимости и предупреждают об опасностях для участников программы. Но есть и такие, кто рискнул и уже заселяются в свои квартиры. Работает ли льготная ипотека на самом деле? И в чем подвох, выяснял Максим Урлапов? Цены на жилье на востроях кусаются, ставки по кредитам заоблачные. Так что придется ютиться в своей маленькой квартирке и дальше, так думают многие украинцы, переселиться из тесной хрущевки в просторные апартаменты в новом доме. И это при зарплате в 2-3 тысячи гривен. Кажется, несбыточной мечтой. Для этой женщины мечта все-таки сбылась. Говорит, все благодаря льготной ипотеке. Из однокомнатной гостинки, где Татьяна жила с двумя детьми, мужем, мамой, бабушкой и братом, она переселилась в огромную трехкомнатную квартиру. Это наша третья комната. А вот Вере Анатольевне и ее семье льготная ипотека не светит. Так что жить им в шестероме дальше в тесной комнатушке. сын сантиметр на цену золота. Вся комната заставлена диванами, даже на крохотной кухне пришлось кровать ставить. Тут на этом у нас спит старший сын. А у невестки скоро родится дочка. Сунишу у нас займет детская кроватка. Ну, будет еще больше спальных мест, будет еще теснее. У Татьяны же 100 квадратных метров. Детям есть где и поиграть, и побегать. И спят уже не как раньше, по четверо на одном диване. Вот здесь на кроватке Владюша спит, да? Отдельная спальня. Наконец-то у нас с мужем появилось уединение. Новая кухня. По сравнению с нашей предыдущей кухней, это, конечно, огромнейшая. Вид из окна. Здесь вид на озеро. Здесь прекрасное озеро. При этом это все очень красиво. И огромный аквариум. Просто сесть на диван, расслабиться, получить релакс какой-то прям. Моя мечта сбилась. Вот условия программы льготной ипотеки, которой воспользовалась Татьяна. Главная ставка по кредиту. Беспрецедентная для Украины 3% годовых. Срок кредитования – 15 лет. А вот самое сложное – первый взнос. Нужно заплатить сразу 25% стоимости жилья. Для Татьянина квартиры это было больше 300 тысяч гривен. Семья отдала все свои сбережения, но теперь ежемесячная плата по кредиту абсолютно пассивна. Ежемесячный платеж, платеж у нас 3 500, 500, 500 гривен. Первый взнос – это то, что мешает стать участником программы Вере Анатольевне. Даже чтобы взять самую маленькую квартиру, придется внести не меньше 100 тысяч гривен. Сумма для этой семьи, где все бюджетники, нереальна. Сбережений никаких практически у нас нет. Живем от зарплаты до зарплаты. Те же, у кого есть деньги на первый взнос, приходят в ипотечный центр. Именно здесь выдают льготные кредиты. Сначала людям дают список домов, где можно взять квартиры по программе. Почти все они на стадии строительства. Ирина претендует на двухкомнатную. Здесь на четвертом этаже будет наша квартира. Надеемся, что в конце года будет готова. Определившись с квартирой, Ирина пришла в ипотечный центр подавать документы. Но с первого раза не получилось. Оказалось, собрала не все. Чтобы получить льготный кредит, человеку нужно доказать, что он действительно нуждается в улучшении жилищных условий. На квартирной очереди стоять не обязательно. Достаточно справки о том, какой площади его нынешняя квартира и сколько там живет людей. Еще важно иметь постоянный доход в темном варианте, самый реальный. Это девушки показывают, сколько придется платить за ее квартиру. Первый взнос 120 тысяч, а дальше на протяжении 15 лет ежемесячно нужно погашать по 3 тысячи гривен. Условия более чем привлекательные, говорит Юлия, но боится подвоха. Я, конечно, не сподеваюсь, что в нашей державе все наладится, но якось. Дружки. Мои Дело в том, что в договоре с банком прописана процентная ставка не 3%, а 16%. Просто 13% государство обязуется компенсировать. В этом и суть льготной программы. Но гарантии, что государство свои обязательства будет исполнять, нет, говорит эксперт. А ведь кредит выдается на 15 лет. Бюджет в Украине принимается раз в по видно, экшот их коштов... Не буде, вони потрібні будуть десь в іншому місці більш нагально, то звичайно держава може відмовитись від фінансування цієї програми. То людина лишиться на сам, на сам, сам на сам з банком і змушена буде платити повністю всю відсоткову ставку, прописану в кредитному договорі. Чиновники ще вивіряють, ніякого різка немає. є гарантія визначена законодавчо. Є гарантия, визначена в бюджетному э, процессе. Эти выдатки відносяться до захищенных видатків, це на рівні выплат заработной платы, закупівлі ліків и таке інше, все те, що в першу порядку повинно фінансуватися в Еще в фонде обещают снизить размер первого взноса при покупке квартиры до 10%. За два года действия программы, льготные кредиты пока взяли почти 4 тысячи человек. А только официально в очереди на улучшение жилищных условий стоит больше... Миллион.